Доброго здравия, друг. Сегодня 10 ноября, опять в огороде, в лишниках сажаю. 5-й ряд. Вот эти вот какие-то непонятные дерева в Саратове собирал. По 2 штучки. 5-й ряд, лунок, 33 штуки примерно. Желуди 10. 6-й ряд от начала туалета. 10 лунок по одной штучке. Жалко, мне чуть побольше, не знаю, правильно или нет делаю. Все, доброго здравия.